for you. Однажды на свет появился маленький сон. Никто не знал, кому он принадлежал. Сон был настолько маленький, что однажды он подумал: «Я не хочу исчезать. Как мне заставить людей смотреть меня?» И однажды к маленькому сну пришла идея. «Я дам людям возможность создать свой мир. И тогда они останутся со мной навечно». Что вошла в страну чудес, храбрая девушка была с чем наперевес, признавала храбро пред опасностью любой, путь кроваво-красный оставляя за собой. Но однажды через страшные разводы стала узницей, она не была во сне. Если бы не свет кровавый был мир на все, снова никогда на свете не было ее. Там вторая лисою талантливый певец, распевая арии на всю страну чудес, расчаруя голосом доверчивый народ, создал он безумный мир фальшивых звонких ног. Но конец печальную историю его, пули одноглазого он был лишен всего. Через его сердце стали розы прорастать, и кто его любил, тот вскоре начал умирать. Хрупкой и невинной три девушка была, но в ее руках хранилась целая страна. Королевский титул было не сильный дар, и никто не верил, что ее слова она. Но боялась лишь, что ее не красота, и разбила зеркало свое Алисада. Только страх со скулками пробрался в сердце дней, синих роз двое чай попьют, а после воды прекрасный будет бал. Нам туз червонный билетом стал. Новый Алисе стал пара близнецов, что посмели прийти в страны чудес осов. Множество загадок повстречали на пути, всю страну чудес желая сразу обойти. Наш брат охочий был, подари тем, кто близко Алисе первой угодил. Этим бедным детям не очнутся от сна, пятую Алису ждет волшебная страна. Милое создание предо мной, что за чудный облик, что за белоснежный мех, будут почему же под серебряной луной вам не прогуляться, милая, со мной. По улицам ночным бродить я рад, кошачья жизнь дается только раз, ошейник ведь лишь сковывает вас, я перегрызть его готов.